попробуем тогда тархан собрать. Так я ж о чем говорю. Ну давайте приберем его. Уже 12 час. Да? Да. Ну, как хорошо, время такое прям летит и... А так хорошо, здорово, блин, ёлки-палки. Не, ничего было. Точка. Я скажу. Оно и было, оно и есть, блин. Этого года, наверное. Игорь, будешь еще что-нибудь кушать? Не-не. А пить?